Это уже не просто холодильник. Это AI-помощник на кухне. Он сам распознает продукты, ведет список и предупреждает, что скоро испортится. Больше никакой пропавшей еды. Не знаешь, что готовить? Он предлагает рецепты из того, что уже есть, и сразу создает список покупок. Ты даже можешь не открывать его, просто смотришь с телефона, что внутри. Плюс планирует питание на неделю. А еще это огромный экран до 32 дюймов, YouTube, музыка и управление умным домом. А внутри AI-охлаждение. Держит температуру, экономит энергию и быстро охлаждает. И в жизни вообще кайф. Кувшин с автонаполнением, лед и автооткрытие дверей. Голосовое управление, AI и анализ привычек. По сути, это уже центр всей кухни. А вы бы хотели такой холодильник?